В ефірі «Вечірня кава» і я її ведуча Ірина Вікторова. Вітаю! Гість сьогоднішньої програми відчуває поезію душею, саме тому створює чудові пісні. Як склалася його композиторська діяльність? Давайте дізнаємось із нашої програми. До нашої студії завітав дитячий поет, пісенник, композитор, музикант Микола Шуть. Педагог, ігромайстер, композитор, він народився 4 лютого у Харкові. За час своєї трудової діяльності написав близько 900 віршів, 450 пісень, випустив 18 дисків і 21 книжку. Микола Миколайович провів 3 тисячі концертів, 338 семінарів і тренінгів. Його перу належить енциклопедія Діда Мороза, адже жодне новорічне свято не проходить без його участі під час міських заходів. Лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів з педагогіки він вчить студентів Харківського педагогічного університету імені Сковороди створювати нові ігри, забавки, проводить тестування. Нікола Ніколаевич, я приветствую вас в програмі вечір. Добрий вечір. Николай Николаевич, сегодня вы известный композитор детских песен. Ваши песни исполняют известные эстрадные певцы. Вы пишете стихотворения, вы занимаетесь педагогической деятельностью уже больше 32 лет. Но мне хотелось бы вас спросить, кем, бы вы, кем вы хотели стать, когда еще были маленьким? Благодарю за этот вопрос, поскольку он по-прежнему во не живет. Я хотел быть летчиком непременно испытателем. И поэтому, когда я только перешел в третий класс, я записался в 4 библиотеки города Харькова и прочитал все, что было об авиации. Я знал моторов, шоу, пилотажа. Я э, складывал модели самолетов, и для меня это было очень серьезно. Но стал я как раз не летчиком, а музыкантом, потому что нужно было решиться после восьмого класса поступать в педагогическое училище на музыкальный отдел, или все-таки тянуть до десятого класса и тогда поступать в военные. Учительница музыки сказала, Николай Николаевич, тебе бы желательно попробовать свои силы. Я и попробовал. Но я с небом не расстался. Сам мне Бог, я в него верю, как православный человек. Поэтому я все равно летаю, но во сне. Ну, и, да, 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 и в осуществлении хороших идей. Вы говорите, что после восьмого класса нужно было принять решение. А со скольки лет вы начали музыкой заниматься? Это было абсолютно точно, с третьего класса. Дядя, дяди купили новый баян, а старый никуда было одеть. И мне сказали, не будешь ли ты заниматься музыкой? Что такое ребенку в третьем классе сказать, будешь заниматься? Он сказал, быстренько буду. А поскольку я человек, очень интересующийся миром и отвлекающийся буквально на каждое предложение, я, естественно, сказал «буду». Я же не знал, что это нужно заниматься каждый день. Ну, Тогда скоро. еще не подозревал, да? <с> да, и потом мне легко давалось, я легко учился, но когда нужно было действительно серьезно работать каждый день полтора-два часа, это было серьезное испытание. И я, в общем-то, одно время даже жалел, что я занимаюсь, но мама оказалась очень сильная. Она принимала волевое решение, ты должен играть, даже как компенсация за то, что у нее было военное детство, она ничего не получила в этом мире. Поэтому я и благодарен за то, что ее воля оказалась сильнее, чем моя, но зато я кем-то стал. Хорошо, давайте коснемся тогда и папы, раз вы уже про маму вспомнили. Какую роль сыграл в вашей жизни папа? Папа очень интересный человек в том, что э, он рационализатор, он творец, он, в общем-то, успел получить хорошее образование, правда, уже тоже после войны. Он вот, э, с похвальным листом закончил школу, хотя это единственное его достижение в этом плане. Но это не мешает ему э, не мешало ему сделать 16 изобретений. Э, вот. У него был мастерский совершенно бульдозер, который, как машина, заводился изнутри, у него были там и батареи отопления. И все даже ходили смотреть на его аппарат, как это он чистенький, работает на бульдозере. Хотя он строил мосты, железные дороги и прочее, прочее. Вот э, Наверняка его жилка творческая искать в мире все то, что есть, видеть детали, творчески к этому относиться и превоплощать, наверняка это все-таки от отца. А вы один в семье были? Нет, нас двое. К счастью, у меня еще была младшая сестра, аж на пять лет она была моложе меня, поэтому, естественно, я на ней отработал все свои педагогические технологии. Это было правда, потому что все игры в доме, в семье организовывал я, все игры во дворе организовывал тоже я. Продавец. Значит, это вот стезя шла с самого детства, просматривалась ваше будущее, во дворе я играл всегда с детьми, которые мало уже меня были, года на два, на три. Я никогда не играл со старшими. А им чуждо постоянство, им нужно все время что-то новое, оригинальное, чем ты их захватишь, интересы. Вот мне удавалось находить эти вещи, потому что мне и самому было интересно. Ну, наверняка, полагаю, и им со мной, потому что они меня ждали во дворе. насколько легко рождались какие-то новые идеи, новые игры уже в те времена? Буквально из ничего, потому что, слава богу, с воображением у меня все хорошо, и любой предмет, который попадал мне в руки, он тут же превращался во что-то. Это все равно, моя была игрушка или чужая. Я тут же находил совершенно нестандартное применение, и я пытался сам показать, как этим можно пользоваться, и тут же находились десятки людей, которые хотели это повторить. У вас в роду кто-то есть, кто занимается тоже педагогической деятельностью? Ну, пожалуй, я не так знаю хорошо свой род, к сожалению, потому Но что вот очень из трудно. Ближайших. Но педагогическая нет, а вот музыкальные очень многие. Вот, очень многие, потому всем музыкальным своим способностям, которых у меня очень много, все-таки я должен благодарить своим предкам. Сколько, на скольких музыкальных инструментах вы играете? Гитара, Ну, на сегодняшний день очень многие. Это, фортепиано. прежде всего, Баян-Аккордеон, э, Балалайка Домра. Это первое, на чем я учился играть. Так. Да, потом, когда поступил в музыкальное училище, там уже в училище училище музыкальный факультет, э, там уже появилось фортепиано, поскольку у меня были такие педагоги, которые сказали Николай нужно для того, чтобы быть композитором, играть на фундаментальном инструменте, на котором сразу можно уподобиться оркестру. Пришлось осваивать буквально несколько лет, и я уже играл на этом инструменте совершенно с свободу. Это на каком? На фортепиано. На фортепиано. Потом гитара, потом ударные, потом немного скрипка. И все-таки это... Ну и самый последний, конечно, это гитара. Ну, в общем-то, из тех Хочу еще раз вспомнить о вас как о композиторе и, конечно же, спросить, когда вы первый раз написали свое произведение? Это была действительно потрясающая вещь. Это было, когда я учился в училище. Буквально на первом, буквально на первом занятии по теории музыки нам преподавала Наталья Ильина этот курс. Она бросила фразу так вот медленно. Ну, будем пробовать писать музыку. И тут я уже не усидел. Я тут же, как в человеке очень невыдержанный, эмоциональный, даже не поднимая руку, ворвался в ее монолог и сказал, «А разве это не дело композиторов писать музыку? Как это мы будем пробовать писать?» Она очень долго развернула голову в мою сторону, приподняла вот так вот очки вероятно, выдерживала паузу. И сказала фразу, которая была второй для меня значимой в жизни. Угу. Фраза звучит так, «А кто тебе сказал, что ты не композитор?» Я после этого просто не мог себе находить место. Я ушел после этого занятия, я был на перерыве, меня просто трусило, и внутри было просто вулканическое состояние. Почему? Я впервые задумался для себя в свои 14 лет, ну, что я. нам никто в жизни никогда не говорит, кем ты должен стать, кем ты должен быть, кто ты такой, что в тебе есть, чего в тебе нет. Ведь по сути я тогда подумал, мы сами себя ограничиваем, когда говорим, я буду только это или только это, только это. Но ведь я бесконечный человек. Кто мне сказал, что я не композитор? Я композитор. Я не люблю спать. Я рыл все стихи, которыми дома были, а стихи я любил и много читал. К этому времени даже побеждал конкурсах чтеца и всегда любил поэзию, потому что в ней много музыки. Я, наверное, вот поэтому любил ее, но еще не знал за что. Вот. И я написал первое в своей жизни музыкальное произведение. Вот оно называлось, как ни странно, "Вы прекрасная женщина России" на стихи Александра Пороковьева. Самым оказалось мучителем записывать это нотами, поскольку я этого не умел, но я все-таки записал к утру, и я счастливый, не спавшись, с красными глазами бежал в педагогическое училище найти Наталью Линдовну, показать. Вот, я написал. Я нашел ее в коридоре, сказал, вот, я написал. Она сказала, что? Она, вероятно, и забыла Уже о той забыла, фразе, да, да. которую она сказала буквально вот вчера. Вот, я сказал, вы же сказали, что я композитор, я написал песню. К ее чести, и это был второй в моей жизни великолепный педагог, который меня организовал и направил. Она тут же зашла в музыкальный класс, сказала Сыграй. Я говорю, не умею. Я записал под баян, а не партфартепиана, она мне сказала второй раз Учись играть, ибо ты не станешь никем. Сама сыграла, и к ее чести она сказала фразу не дурственно. Хотя я понимаю через годы, что это была великая лесть, а может быть, это педагогический прием вот важно поддержать человека в то время, когда он делает свои первые пары. Вот когда ко мне уже обращаются и ребята, которые пишут стихи и музыку, и сразу просят, просят Николай Николаевич, вы можете посмотреть мои работы? Вот очень хотелось бы ваших критических замечаний. Я тут же их поправляю, говорю, ребята, никакой критики. Я благодарен вам за честь, что вы мне доверили посмотреть вашу работу. Я очень вам благодарен за то, что именно мне вы доверили свою работу. Я буду очень чутким к тому, что я читаю. Я не буду ничего поправлять. Я просто, если вы не против, скажу свои суждения. Вот я как воспринимаю это. Возможно, вам понравится мысли, возможно, нет. Но помните, то, что вы написали, это ваше, а то, что я скажу, это мое. Ваше право оставить все как есть. А возможно, вы что-то услышите для себя новое. Как вы реагируете, когда слышите, допустим, когда вашу песню поют? Ну, понятно, сердце выпрыгивает из души, потому что... Э, песня а если вдруг услышите с неправильным мотивом? Бывало такое. Бывало такое, и я очень переживаю по этому поводу, потому что э, мне очень жаль, э, когда многие люди не знают музыкальную культуру, не владеют ею. Да? И они позволяют себе вносить какие-то новшества. Я очень переживаю, когда даже вот современные исполнители, они говорят, это ремикс, Ты да ничего подобного. Слушай, ремикс. Ты возьми, сам себе, напиши песню, а потом делай ремикс на что хочешь. Угу. Ведь это ремикс не только песни, это ремикс чувств, это ремикс стиля исполнительского, это ремикс души. Я не согласен. Как Может, вы относитесь, когда ваши песню? Вот несколько же ваших песен исполняют эстрадные известные исполнители. То я благодарен Малень. Александру Малинину Малень. за то, что он да, исполняет мои песни и очень трепетен в этом плане. Но, вероятно, и я и доверил ему эти песни, потому что я знаю этого человека как очень терпеливого, как очень наблюдательного, как очень нежного, того человека, который очень последователен и придирчив в своем выборе. А как вообще состоялось? Вот, вот... Та ситуация, при которой он теперь поет эти песни. В моем случае это было так. Я просто э, при случае передал диск э, Александру Малину, как я в свое время передавал и Пугачеву, и другим исполнителям. Вот и просто ждешь. Часто эти диски просто выбрасывают в урну. Я вот вас перебью, но вот странно, почему не Пугачева, потому что это ее репертуар, правда, ведь? Да. Вот у нее уже очень много песен. Да. И была песня, тематики. которая у Пугачевой была взята и даже была реплика никому эту песню не давай, я ее буду петь. Это была песня, которая называется Рождественская звезда. Она даже планировала ей закрывать свои великие рождественские концерты. Вот. Но она как раз в то время провела как раз последний концерт и на следующий день она планировала, но уже их больше не было. Поэтому мои песни так у нее осталось. Вот. Но, в общем-то, я больше никого, если честно, ее не отдавал, потому что мне было сказано Алла на никому не давать. вот С Малиным я ждал почти два года. Когда он запоет? Пока он запоет. И вот ситуация была, знаете, совершенно действительно невыносимая в том плане, что это было трудно вынести эмоционально. Ну, терпение, конечно, я очень когда я был уставший, пошел с работы. Это было полдесятого вечером. Я прямо сел вот в прихожей на кресле, расслабился, потому что уже сил было да, зайти в комнату, уже никаких. День эмоциональный. <coughs> Звонок. Я беру лениво трубку, говорю, да. говорит, Николай Николаевич, я говорю, да, слышу голос вроде знакомый, я не могу узнать его. Он говорит, вы знаете, поймал себе на мысли, что все чаще и чаще достаю на ваш диск, когда мне хочется просто побыть с душой один на один. И я понял, что эти песни должны быть моими. Я хотел бы узаконить наши с вами взаимоотношения. И тут я понимаю, что разговор совсем идет о чем-то серьезном, а я настолько да, не собран. говорю, простите, да. я сейчас в таком состоянии, что я, наверное, он вот так мне перезвонить. И вот как эту фразу вот, он сказал, мне перезвонить, я говорю, узнал. Простите, Александр Малинин говорит, ну да, конечно. <связано> я потерял до речи, я говорю, конечно, я готов, будем разговаривать сразу, не будем ждать следующего звонка. Вот, и мы здесь с ним договорились о встрече, через месяц мы с ним встретились, он как раз был проездом через Харьков на гастролях, и мы с ним провели достаточно красивое, плодотворное творческое время. Триває вечірня кава. Вища школа повинна працювати з людським світосприйняттям. Наголошую гість сьогоднішньої програми. Моя педагогічна мета змусити людей повірити в те, що вони унікальні. Так говорить гість нашої програми, кандидат педагогічних наук, доцент Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди Микола Шуть. Нікола Николаевич, кому би ви ще хотіли б предложити із естрадних есполніців іспані свою пісню? Ну, конечно, у меня есть несколько песен, которые я хотел бы, чтобы спела Тесси Павали. К сожалению, она сейчас менее берется за новые песни и, в общем-то, достаточно ведет тихую, пассивную, деятельность. Пассивную, да. Пассивную, да. Вот как-то уходит от этого, к сожалению, потому что она мастер, безусловно, мастер, и это здорово. Хотя те песни, которые я написал... Знаете, нам очень любопытно было узнать, как быстро вы вообще можете создать сценарий. Я могла, конечно, и вас об этом спросить. Вот я вас спросила о том, как вы пишете музыку, как вы пишете стихи. А вот как вы пишете сценарий, я спросила вашу коллегу, Анжелу Олеговну. Давайте послушаем вместе. Интересно, что сказала Анжелка. Знаете, когда случается такой момент, что нужно будет приготовить какое-нибудь воспитательное мероприятие или подготовиться от встречи гостей почетных или ну, какое-либо воспитательное мероприятие, кураторский час, например. Собираемся мы творческим коллективом у нас в университете или на факультете и разрабатываем сценарий. Николай Николаевич которому поступила задача придумать какой-нибудь блок или, может быть, даже весь сценарий. В руках у него сразу оказывается планшетка, карандашик. Пошла секунда. Проходит 2-3, уже пол листика А4 готово, карандашик за ушко. Поступает следующая идея. Еще проходит пару секунд, карандашик за ушком. Ну и приблизительно через минуту написан сценарий и пару карандашей за ушком. Это правда. Знаете, у меня с карандашом даже была такая курьезная ситуация. Я жил недалеко, в той квартире возле университета. И я до последнего писал, сочинял, и карандаш был мне красный за ухом. У меня остается буквально 5 минут до занятия, и я вырываюсь из квартиры, бегом прибегаю на занятия с карандашом за ушами. А не знаете, были зачет был. Студенты принимают, сдают зачет, все заходят по очереди, проходит буквально часа 2-3, я встаю, чтобы потянуться, гляну на себя в зеркало, а у меня за ушами торчит красный карандаш. Говорю, ребята, вам что, было трудно сказать? Они говорят, а мы думали, вы как всегда прикалываетесь. Николай Николаевич, ну мы знаем о том, что вы, может, не то что прикалываетесь, я даже... Вы, может, периодически издеваетесь над студентами, можно так сказать? По-доброму. Да. Хотя они, наверное, за это признатели. Бывает такое? Ну, наверняка, опять-таки, потому что я при... все время предлагаю нестандартные ситуации, нестандартные ходы, нестандартные варианты подхода к ситуациям. Ну, давайте послушаем вашу Интересно. студентку, второкурсницу, что, не только заставлять? на втором курсе. Да? Вот она нам рассказала один эпизод. Ну, может быть, я Интересно. слишком жестко сказала насчет «издеваетесь». Наверное, ну, понятно. нет. Николай Николаевич запропоновал нам свои игры. Які він сам створив. Ну сама цікавість в тому, що ці ігри розраховані для дітей 2-3 років. Ну, коли він запропонував нам їх зробити, нам, дорослим, людям, студентам, ми їх не змогли зробити, саме елементарні вправи. Ось для нас це було настільки важко. Но, ну, спочатку ми сміялися, все, а потім нам стало якось дуже прикро, ну, що ці діти це можуть робити. Ми ні, а ми йому знову там Миколами хоч, давайте ще раз. Ми хочемо ще раз. Ну, нам було цікаво, який буде все таки результат. Ось і в кінцевому досягли цього результату. Ось, як і маленькі діти були щасливі цього, все радіо, ора, у нас вийшло. Ось так от. Це дуже цікаво було. ну, Ми ще просили він нам починати теорію розповідати. Ну, пожалуйста, пожалуйста, можна нам ще одну ігру, ну, пожалуйста, отак. <свистак> так, от. да, тому що ці ігри вони потім показують в детських садах, і в сиротських домах, і в волонтерських акціях. И, судя по всем письмам, которые я получаю, огромное количество от наших выпускников, они до сих пор живут на этом репертуаре. А многие ребята, которые уехали из нашей страны, из бывшего Советского Союза, работают в странах мира, вот, они мне такие говорят. Николаевич, спасибо вам. Благодаря вашим играм, вашим материалам у нас есть кусок хлеба и кусок масла. Вы их учите придумывать игры, да? Конечно. Дело в том, что начинал то я как игромастер. Мне повезло с Викторией Арунной. Гордон, которым я учила играть, когда я был действительно к этому никак не приспособлен. Это был третий феноменальный человек в моей жизни, который мне послал Бог. И я бесконечно благодарен тому человеку, который просто меня на всю жизнь направил. Ты должен играть. А были так называемые массовики-затейники в те времена, когда Виктория Арно была самым крутым мастером в Харькове, и тогда, как вы знаете, у мосовиков были баянисты-аккомпаниаторы. Да. Ее мастер уехал в Израиль, и она срочно искала какого-то. И ей сказали, есть тут мальчик один, новенький в Харькове, такой вот, но ну, очень подающий надежды. И она мне позвонила, сказала сынок, приедь, я тебя послушаю. Но ну, меня это оскорбило, сынок, вот сразу. А она просто в летах уже была женщина. А вам 17 кстати. лет было, да? Да, мне тогда было даже меньше, мне тогда было 15 лет, когда она мне позвонила. И я в таки поехал, потому что думаю, вот раз она так сказала, я специально выполню все, что она просит в мастерске, постараюсь изо всех сил. А потом скажу, нет, я с вами работать не буду. Вот я хотел так ее наказать. Вот она мне устроила настоящий экзамен, вот, э, играть э, по любому, с, э, любой сложности ноты, закрывала фрагменты, дальше сочини, потом переворачивал ноты вверх ногами, сыграй так, сочини музыку на ходу, три четверти, пять четвертых. Это был серьезный экзамен. Такого у меня больше никогда в жизни больше не было. Но я с этим совсем справился, и она мне сказала, сынок, ты мне подходишь, я тебе позвоню, когда я тебя с собой заберу. И получилось, я не смог ей сказать сразу, я не хочу с вами работать, потому что она опять меня поймала, я тебе позвоню. Но когда она позвонила, я действительно с ней поехал, потому что она меня пригласила работать с ней вместе в огромном всесоюзном детском лагере на море. Я на море практически не был, потому что семья у нас была не с таким достатком, чтобы мы могли позволять. Правда, мы были времени. два раза, но это было очень эпизодически и достаточно напряженно. Вот. А это я, личность, меня взяли как музыканта, как человека, который, ого, при каком человеке. И вот Виктория Аронова, спасибо ей, она всегда видела, как я внимательно наблюдаю, как она играет в игры, а я ей только подыгрываю. Вот. Потом она со мной начинала э, вот, э, переговаривать какие-то моменты, как нужно как организовать публику массовую, как нужно с ней работать. А потом в один прекрасный момент она подошла ко мне и сказала, сынок, иди поработай, я устала. И говорю, подождите, я же музыкант. Она, иди работай, я сказала. И она настолько это твердо сказала, что я даже испугался. Я бросил баян и пошел играть. Конечно, я завалил свою первую жизненную игру публичную. Вот она тут же опять стала побежала работать, а после этого посадила меня, когда дети все ушли, и сказала, смотри, я тебе сказал играть ты что сделал? Я говорю, ну вот это, вот это, вот это. А я как делаю? Я говорю, ну вот так, вот так. Подожди, сказала я это как? Я говорю, вот так. А ты как сказал? Ну вот так. Я говорю, так это же почти то же самое. Нет, если сказать так, как ты сказал, ты получишь вот такую реакцию публики. Если сказать, как я сказала, то ты получишь вот такую реакцию публики. Тебе именно это нужно. Ты понял меня? И она мне начала давать эти уроки, как управлять людьми, как работать с массами. Откуда она в то время знала психологию поведения масс, я не знаю. Но это были блестящие занятия, за которые я просто и благодарен. Я думаю, что будут и ваши студенты, которые когда-то могут сказать точно такие же слова, как вы о своем педагоге. Я хочу еще раз обратиться к вашим студентам. Это уже студентка пятого курса. Я думаю, за пять лет она уже нашла, да, чему путь. научиться у вас. Давайте послушаем ее, как проходят занятия, что важно для нее на ваших требовательный. Но в первую очередь он нам всегда говорит одну и ту же фразу. Он говорит всегда, сцена свободна. И мы всегда, в основном, мы, то есть не пытаемся засидеться, не пытаемся выждать какой-то момент. То есть наоборот, чем ты первее пойдешь отвечать, чем больше хочешь рассказать, чем больше хочешь ответить, тем, конечно, это лучше. Вот. В этом, конечно, он отличается от других педагогов, что в основном мы там все сидим, переживаем, а здесь надо идти вперед, нужно всегда показывать себя, и тогда все экзамены будут у него успешно сданы. Правильно. Действуй. Это фраза с тремя восклицательными знаками. Действуй. Пока ты сидишь без действий, ты никогда никем не станешь. Это очень важно. Я действительно говорю эту фразу, сцена свободного, потому что эта сцена небольшая, от доски до учительского стола, но она, она всегда есть, эта сцена. Учитель — это публичный человек. Ты обязан научиться владеть этой сценой, и ты обязан быть артистом. Независимо от того, ты будешь работать только лишь в своей семье, учителем для своих детей, либо ты будешь все-таки работать в детском саду, в школе, в учреждении нешкольного образования, где бы ты ни был. но ти должен бути артистом. Якщо ти предполагаєш, що будеш публічним чоловіком. То учні важливо. Видивитись вечірню каву. Моя дружина Олена своїм коханням здатна скоротити мільйонну відстань між нами під час моїх подорожей та відряджень до сантиметра. Хвалиться гість нашої програми. Закоханий чоловік, щасливий батько, Микола Шуть. Николай Николаевич, ну откуда же подпитываться? Вы питаете, все питаются от вас. А вы от, от чего подпитываетесь энергией? Я отвечал много раз для себя на этот вопрос. Откуда я беру столько сил и почему мне их так много? Вот. Ну, конечно, первое, я абсолютно уверен, что это Господние силы. Вот. Я пою в храме, я играю на колоколах. Вот. Я читаю апостол, батюшка священник доверяет мне это. Вот, я всегда пил в храме, с 91 -го года я это делаю, и я понимаю, какая это колоссальная сила, жаль, что я этого не знал раньше, но каждому свое, когда нужно, тогда и откроют. Вот, я выстроил свою жизнь с того времени по Богу, и я прекрасно понимаю, что это источник всех сил, это изначально. Второе, это иметь любимую профессию. Вот я и студент на своем говорю, ребята, не тянитесь за деньгами, не тянитесь занять чужое место в жизни. Имейте свое, пускай оно будет малооплачиваемое. И не думайте, что вам за такую плату, как вы говорите, вам общество мало платит, вот я буду мало работать. Нет. Ты работай честно за малую плату. И тебе обязательно небеса откроют дополнительные вещи. Ну а третье, это, конечно, семья, потому что э, жена, дети это источник, это источник такого вдохновения постоянного. Ведь все свои начальные песни, все свои, э, наверное, первые 200-300 песен я написал благодаря своей первой дочке, и я на ней как на лакуму своей бумажки все это проверял. Если она запела это, если она включается тот же процесс, я понимаю, что это все. Уже Коля поймал то, что нужно. Если она покрутит носом, позаглядывает, начинает думать о чем-то, все, я сажусь и опять начинаю дорабатывать, искать что-то еще, потому что, видать, я что-то не поймал. Такие тонкие вещи. Но теперь моя старшая дочка поет, преподает китайский в нашем же университете, знает несколько языков. Вот. Издала уже первую свою большую книгу, энциклопедический словарь трех языков, китайский, украинский, русский. Вот. Она очень творческий человек, и я благодарен, что она моя дочка. Ну а еще одна дочка, которая всего Сонечка, нашу... да? Да, Сонечка, которая год и три недели. У него другого уровня творчества, но она очень творческая, очень способная. А как вам кажется, вы как папа поменялись? Очень. Да? За многие вещи я перед старшей дочкой извинялся, потому что э, я так ей говорил, кто из нас молодых становится папой и действительно папа в это время? Мы ведь физически, по большому счету, родители, но мы не по большому счету родители, как духовные люди. Вы Для имеете в этого... виду, что не всегда готовы, да? Как бы Я как... бы сказал, не только всегда, я все-таки уже немножко пожил, и могу теперь сопоставлять, и могу анализировать и многие вещи в этом мире. Я могу сказать, что в большинстве случаев мы, рождая детей... Еще не представляю себе, какую мы все-таки взяли на себя ответственность быть родителем. Потому что каждая ситуация, которую ты проживаешь с ребенком, она обязательно становится для ребенка судьбоносной. Я и краешком глаза не могу себе представить, как эта ситуация выиграется или проиграется в жизни моим ребенком. А я ее просто поживаю как ту, которая просто случайная, как вот просто случилась, как просто банальщина какая-то. Вот из этой точки зрения очень важно, чтобы... Мои студенты, я это говорю всегда на своих занятиях, на лекциях, на семинарах, на тренингах, где провожу по всему миру, я всегда об этом говорю, ребята, это колоссальная ответственность, и если я могу успеть сказать, чтобы вы это поняли, я буду говорить это, я буду кричать об этом. Потому что родителям нужно стать. Очень важно. Николай Николаевич, ну, сегодня вы такую возможность предоставляете многим. Вы так много трудитесь. Посмотрите, сколько у вас литературы вы сегодня не а, не при, принесли. Вот, тем более, что да. и не вся. Сегодня вашими плодами, вашими трудами могут воспользоваться многие для того, чтобы улучшить свой профессиональный уровень, найти способ, как работать и с детьми и вожатыми быть в лагерях. По-моему, очень актуальная тема, которую вы всегда поддерживаете. Вот какой-то, может быть, книги вы бы хотели еще несколько слов сказать, которая вам далась или очень легко. Или наоборот, кропотливый труд и долгий был. Ну вот, наверное, самый кропотливый это была первая школа игромастерности. Кстати, это я сохранил тот первый экземпляр, который я получил с моей подписью Школа игромастерности. Потому что тогда я только отрабатывал и как ученый, и как практик свою теорию игромастерства этот термин вошел в практику, по нему теперь защищают диссертации, и это очень стало серьезным и актуальным. Вот, причем не только для педагогики, но и для многих других сфер жизни. Мою терминологию, мои схемы, мои разработки научные берут во внимание. Это была самая такая вот противоречивая книга, но зато она выдержала несколько изданий. Общий тираж, который был ее продан, около 60 тысяч. Это очень много. Сказать честно, может, я впервые сейчас признаюсь в этом вот так вот высоко. Я был польщен, когда две недели назад мне позвонили из Германии, спросили. Одна из моих бывших учениц сказала, Николай Николаевич, а вы знаете, кто такой Клаус Фопель? Я сказал, ну как же, это всемирное светило, я учился на его книгах. Так вот он, у нас оказался общий знакомый, это вы вот, в Германии. И он сказал, я хочу понять, как этот человек мыслит. И он меня пригласил а, работать в Германию. Я в октябре буду преподавать в четырех университетах Германии, читать лекции по игровому мастерству. Мой великий учитель в Германии хочет теперь поучиться у меня, <laughs> как я делаю сам. Любопытно. А как же вы бросите Харьков уедете? Или вы договорились? Ну, это будет в 10 дней, а, и за это время меня перевезут. И вот эту книгу мы срочно переводим на немецкий язык, переводим мои технологии на немецкий язык, потому что спрос колоссален, как он сказал. Вот я очень... Так, вы, я смотрю, и прописываете еще еще ну, и да, ноты и ноты, для... и песни, да. Некоторые примеры, которые есть э, в книге, я иллюстрирую музыкально. Так материал. это все так же, как с вашей учительницей. Нужен аккомпаниатор, который будет помогать, да. Ну, конечно, эти многие игры. люди теперь это играют и показывают. Я вас благодарю, что вы сегодня нашли время для нас, чтобы прийти. Я желаю, чтобы э, ваша жизнь всегда была как праздник. Успехов Спасибо. вам творческих и, конечно же, чтобы всегда ваши ученики были рядом с вами и были благодарными учениками. Пускай всех будет жить праздник. Это очень важно. pembaru. <laughs> <laughs>